Роман Григорович, так, така якщо мова йде про підготовку якраз наших пілотів для виничувачів F-16, Ті, хто проходив підготовку на західних базах, це перепідготовка вже йшла якраз для F-16, чи підготовка з нуля? І, от, власне, ви просто озвучили часовий проміжок, за який можна підготувати льотчика для винищувача. там две группы, ну, если так общее сказать, то есть есть группа, которая, несколько групп, которые переподготавливались, то есть летчики с достаточно большим багажом налета, на, в основном на истребителях, на МиГ-29, на Су-27, они запустили режим переподготовки, то есть практически по курсу боевой подготовки переподготовка, там несколько этапов, это короткий курс так называемый, и есть молодые летчики, которые после окончания училища буквально сразу стали только на крыло, их запустили в длинную, в долгую. Они подготавливаются, но выход их будет через несколько лет. То есть это не, это не, быстрый, не быстрый этап. Вот сработали сразу по двум направлениям. Но этого, конечно, недостаточно для того, чтобы посадить летный состав на тех коней, я имею право так говорить, любя, естественно, самолеты, на тех коней, которые могли бы нам передать. То есть не только же в 16 это и «Миражи», это и «Гриппены» те же. Почему «Гриппены» сейчас вопрос опять запускается, но почему их сразу отложили чуть в сторону? Да некому просто летать. Еще раз повторюсь, не соберешь с улицы, нельзя принять закон и взять, собрать с улицы летчиков. Там, оказывается, летчики не валяются на дороге. Вот какая-то вот проблема такая. Скорее всего, Арахами думали, что тут на каждом перекрестке летчиков горы. Оказывается, совсем все не так просто. Даже летный состав, который ему мог бы летать, его также надо восстанавливать. Это достаточное количество времени. То есть это целый процесс, в котором надо было жить, и понимать его. А так как у наших политиков, которые пытаются руководить, и пытаются руководить военными в том числе, у них этих базовых знаний нет, они об этом, естественно, не знают. Потому попали в такую ситуацию, что состава нет, взять его негде, по крайней мере, так быстро просто невозможно. А самолеты есть, причем, исходя из того количества, которое тут уже в информационном потоке есть, так раза в два больше, наверное, самолетов, чем летчиков. Роман Григорович, традиційно, звичайно ж, поговоримо про ситуацію на фронті в розрізі останніх повідомлень. От, зокрема, речник оперативного стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошина говорить про те, що Покровський напрямок сьогодні лишається одним із найгарячіших однак, ворог дещо зменшив наступальні дії. Разом із тим, локаційні кадри показують, що за останні дні росіяни просунулися в Харківській області на Донбасі і на півдні України. Зокрема, щодо півдня було достатньо тривожні днями повідомлення від радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка. він в ефірі одного із телеканалів говорив про те, що ворог знову намагатиметься наступати на запорізькому напрямку, концентрується зараз в Запорізькій області. Він говорить про те, що зараз стягують росіяни війська з різних регіонів. Знову Лазовська, Донецька рухаються у бік Запорізької області вже не через Бердянськ або Приморськ. Найчастіше це напрямок Розівка Пологи, Токмак, тобто ближче до лінії фронту. Яка зараз в цілому ситуація складається, і от зокрема побоювання щодо півдня наскільки от ті, про які Андрющенко говорить, вони реалістичні у Росіян був план согласно, в принципі стандартних виконання бойових задач, тобто попытатися прорвати фронт, обрушити наш фронт на востокі. а в районі того же Очеретина, Курахова, ми видели эти потуги в районі Часов'яра, даже на начали двигатися, хотя там. до прорыва далеко. То есть у них была задача прорвать фронт, обрушить фронт, а дальше в прорыв бросить свежие резервы для того, чтобы выйти на оперативный простор и, в принципе, добежать до границы Донецкой области или в сторону Покровска, Доброполя, то есть под общую задачу освобождения от украинских войск Луганской и Донецкой области. Так как у них не сложилось из-за нашего противодействия серьезного, из-за того, что наши партнеры успели все-таки поставить там определенную часть техники, боеприпасов, прорыва фронта нигде не сложилось, не случилось у россиян. Естественно, мы отходим, но не даем прорвать фронт. Значит, резервы российские, которые должны были идти уже в прорыв и на оперативку, они остались незадействованными, а время идет заканчивается уже, можно сказать, лето уже заканчивается, уже середина экватора лета прошел, а летняя кампания закончится под конец августа, начало сентября, с началом дождей. Потому у, россия, у россиян такой проблема со временем, они будут использовать сейчас эти резервы, которые уже невозможно использовать в прорыве и на Донецком, на Восточном фронте, они могут их использовать на других участках фронта. И вот идет сейчас переброска вот этих резервов, переброска, в том числе на Запорожское направление. Это не только там под Работиной или под Токмак, а и под тоже Старомайорское, под Временский выступ, так называемый, который мы в прошлом году срезали. То есть, они будут пытаться выходить с юга на Покров, понимая, что прорваться не могут с востока, будут пытаться прорваться. С Юга и основная задача вот как раз от всех этих передвижений попытаться срезать выступ на такмак, который мы организовали в прошлом году. То есть, работинский так называемый выступ из Орехова Бул, пытаться его срезать. Так как это вклинение украинских войск для россиян, но очень опасно. Мы пошли, подошли уже ко второй линии обороны, тогда еще в прошлом году, и общее направление на такмак им опасно. Почему? Потому что если дойдем до Токмака, то там, в принципе, армейская арта уже дальняя может доставать и до Мелитополя. А это пересечение российских путей снабжения с Крымом. После уничтожения Керченского моста, я думаю, мы дождемся когда-нибудь выполнения обещаний наших генералов ГУРа и службы безопасности об уничтожении этого моста. После этого останется один сухопутный перешеек, и россияне пытаются его сейчас, будут пытаться в ближайшее время, его сейчас как-то обезопасить, то есть срезав этот выступ. Я думаю, в ближайшее время как раз активизация боев в районе Работина возобновится. Поговоримо детальніше про Крим. І от зараз буду цитувати головне управління розвідки Міноборони України. Воно в чергове нагадує, що незаконне відвідування окупованого Криму небезпечне для здоров'я і життя. Пише гурмо, що курортний сезон у Криму зараз летить шкереберть. Росіяни масово скасовують тури, зокрема від організованих на червень цього року турів в окупованому Севастополі, відмовилися майже 80% росіян. Загальнокримський показник скасування вже заброньованих путівок у минулому місяці склав понад третину. Тобто, вже починають відчувати росіяни, що Крим стає небезпечним. попри те, що тамтешня так звана влада вона не закривала курортний сезон. Я бы посоветовал еще гуру добавлять к, этому, к этой информации некоторые установки международного права. В 1949 году были приняты довольно-таки серьезные конвенции по обращению с гражданским населением при ведении боевых действий. Так вот, гражданское население является любым, то есть гражданским населением считается любое гражданское лицо, кроме граждан государства-агрессора. Потому по, по конвенциям 49 -го года все россияне с российскими паспортами, находящиеся на украинской территории, не являются гражданским населением. И потому, исходя из этого, выполнение боевых задач нашими войсками будет не учитывать их как гражданское население. Вот если бы вот так подавали россиянам информацию, а ее надо подавать конкретно, что любой россиянин с российским паспортом, который попал под обстрел, допустим, где-нибудь на на пляже, где угодно, так здесь даже нет военного воинского преступления, то есть они должны, в принципе, погибнуть на нашей территории, почему больше они не должны там находиться? То есть граждане, еще раз повторяюсь, с российскими паспортами, находящиеся на оккупированных территориях Украины, не являются гражданскими лицами. И они могут попасть под уничтожение. Потому ГУР как-то так лайтово это все показывает. А зачем? Что, что тут лайтить, в конце концов? Достаньте эти конвенции и покажите каждому россияну на лоб гвоздем их прибейте, чтобы они друг у друга их читали те, которые пытаются как-то на украинскую территорию, на оккупированную территорию попасть. Лет на 100 вам заказан вход на украинскую территорию, на оккупированную, не оккупированную, когда-то оккупированную мы деоккупируем, то есть лет на сто забудьте вообще на Украину как место своего, своей дислокации. Туда, за Урал, куда-то ближе к Китаю, Сіверної Корії, вон туди, на моря можна їсть, пусть холодний, то іноді там тепло, якщо подогрейтесь там ядерних боєголовок вистачає у пінчини. Роман Григорович, дуже дякую вам за цікавий огляд головних тем дня сьогоднішнього і цього тижня загалом. І за те, що знаходите часто можливість своїми важливими роздумами ділитися з нашими глядачами, бережіть себе, і до наступної зустрічі традиційно у вівторок. Дякую. До сідання.